Снял я поддон и что увидел? Вот вкладыш третьего цилиндра расклепанный. Видно, как его расклепало. Вот второй цилиндр и третий цилиндр. Что интересно, что в третьем цилиндре болтается вкладыш и откручены болты. Вот в третьем цилиндре тоже болтается шатун, но хотя бы болты не откручены. Вот такое состояние коленвала и шатунов. Ну что, снял поддон, вынул вкладыши. Вот видно, вкладыши поврежденные, вкладыши расклепало. Вот в поддоне вот видно стружка, стружки очень много. Все 4 шатуна поврежденные. Вот даже прилипли эти вкладыши, прилипли, еле оторвались от шатуна. Но двигатель надо снимать, разбирать, менять коленвал, шатуны.